я вырвал бы сердце свое из груди, понес бы, как факел его впереди, и нес бы его я вперед и вперед. Тьму ночи рассеял, расплавил бы лед, в цветущий бы сад превратил я пустыни, и все арсеналы бы сделал пустыми. Но жаль, я не Данка, и краток мой век. Я не из легенды, я человек. И сердце я вырвать свое не могу. Умру у людей, оставаясь в долгу. Поэтому сердце свое по частям в течение жизни я людям отдам. Уж затих вдалеке, за туманами топот коней, но таежная ночь до утра нас тревогой томила. Пограничным ночам я обязан, что в жизни моей, в моей ратной судьбе много верных товарищей было. В Заполярье служил я, в тайге и песках побывал, где нещадные бури дороги мои заметали. Там в походном седле я впервые стихи написал и друзьям боевым их читал на коротком привале. Отшумели года. Я недолго над остался в строю, в пограничных краях небосвод надо мной был синим, но навек сохранил в испытаниях верность свою и друзьям боевым, и моей милой сердцу России. Опять под синим небом осени курлычет стаи журавлей, и снова иней сизой проседью лежит средь скошенных полей. И снова в память, словно вестники, приходят все мои друзья, мои далекие ровесники, с кем выходил в дорогу я. Дорога та была границей, где, преградив пути врагу, мы становились меднолицами в зной и в лютую пургу. И 18 лет безусые на том, на первом рубеже, преодолев и страх, и трусость, мы были зрелыми уже. Какие дали нами пройдены в горах, в тайге, в тиши степей, на всех границах нашей Родины найдешь теперь моих друзей.